зараза, зараза. Еще и ветер, но, блин, страшно опасно, трава сухая. Мы как-то года 3 назад набрали много палок еще на том предыдущем доме. Вот, чистили огород, там много всяких разных палок набрали. И развели костер. Прошло 5 минут, приехали 2 пожарные. Блин, но мы по всем правилам развели. Правда, там много было досок. Поставили, вон, видите, у меня, вон лежит шланг, если что. И все равно я боюсь. Я боюсь. Я не трус, но я боюсь. Может быть, я близко к забору, не знаю. Ну вот, пожарные приехали, говорят, так, все заливайте. Правда, ни штрафа, ничего. Но они быстро приехали. Вот сижу, жду. Вдруг опять приедут. Но если что, конечно, я залью. Мне нужна зола. Мне очень нужна зола. Я не знаю, все разводят костры. Вон и Галка жжет листья, и Тамара тоже вечером, и ничего. У меня вот такой был опыт плачевный. Я немного положила, с леса набрала, потому что лес скоро уже не будет у меня здесь. Блин. Не, ну до проводов-то далеко. Господи, сидишь и всего боишься, ну. Вот, Кнопа вон отдыхает. А я все-таки решила, давно я собиралась, и все-таки решила сейчас. Не знаю, почему сейчас. Ветра, главное, то нету, то есть. То нету, то есть. И прям такой порыв. Ну, конечно, опасно. Он опять задул. Бляха-муха. Пойду-ка я, наверное... Может, дождь будет? Сразу солнце ушло. Может, я близко к забору. Вот сижу и трясусь. Ну, посмотри, что со мной такое. Дует, дует. Пойду я, наверное, воду подключу. Фу, вот я трусиха-то стала в Америке, а. Вся обтряслась прям, обтряслась. Стою и полила я землю вокруг. Но сейчас уже вроде прогорает. Сейчас прогорит. Я не думаю, чтобы эта песня была долго. Помните, раньше пионерские костры в лагерях жгли? Вот, огромные причем. И ничего не боялись. А когда картошку копали, помните? Картошку копали, обязательно вот эту сухую ботву, все это сжигали прямо на огороде. И в ней еще и картошку пекли, и ничего. А тут прям и специальная буржуйка. И все, и вся я обтряслась, прям обтряслась. Ну, потому что еще ветер, плюс ко всему немножко. Но сейчас уже там, внутри. Сейчас все прогорит. Дело в том, что Лесли не видит. Вот бы он мне дал бы, конечно. Так что все пока на работе. Сегодня пятница. Соседи на работе. Поэтому они тоже жгут. Ну, может быть, у них специальное приспособление есть. Не так, как у меня. Вон, видите, какая буржуйка. Вон, дырка. Оттуда все вываливается. Ой. Вот сейчас это все прогорит. Я тогда заливать, наверное, не буду, потому что если зальешь, мне такая же зола вроде не нужна, правильно? Вот, мне нужны прям сухие вот эти палки. Сейчас оно... Было бы у меня какая-нибудь фигня, я бы сверху закрыла, и все, и огонь... А хотя нет, у меня же сбоку... Ой, ветер. Порывы прям... Вот, хотя у меня сбоку, вон немножко нападало, я их... Сверху, ой, внизу, то есть я их полила водичкой. Надо туда закинуть. Ой, опа, закинула, называется, в другую сторону. Упала вот все в эту дырку. Ну, а я поставила стул. Типа, ну тут же маленькие костры можно, если специально у тебя приспособление есть. Люди вечером сидят, разговаривают, маленький костерочек такой. Ну, у меня, конечно, не так. Как есть, так и есть. Надеюсь, что ничего не будет. Чтоб не сглазила. Вот. Курочка у меня одна осталась белая. Вон, я ее утром туда, под тент. Она скучает, конечно. Все, теперь одна. Этих бандитов у меня 2 больше нет. О, пока болтаю, смотрю, земля загорелась. Так, трава-то сухая.
Здрасте, мы ж так не договаривались. Ой-ой-ой. Упс. Все. Все. Пока у меня все под контролем, дай бог. И главное, пошла вчера в магазин, хотела уже готовое купить. Нету. Вот этот называется по-английски эш. Вот этот пепел. Нету, не нашла я. Ну, я, правда, в одном магазине была. Но что ж я из-за этого пепла буду все магазины, что ли, объезжать? Поэтому я на это дело забила и решила самостоятельно добыть пепел. Ну вот, добываю. Кнопа вон домой просится, стоит. Сейчас Кнопа запущу, погоди. Лесли там курятник строит. Месяц уже прошел. Как-то так. Ну вот и все. Прогорело, и теперь я с золой. А то вечно у всех клянчу. Дайте, а никто не дает. У всех это как удобрение, кому для чего нужно. Поэтому все, хоть и немного, но мои курочки езди будут купаться. Сейчас это все остынет. Лесли просит меня ему помочь. Сейчас пойду. Все, я уже тут арматуриной разворошила все. Вроде бы уже почти все. Жар какой. Фу, мало того, что сегодня жарко на улице, еще и там жар. Ну что, я так думаю, что я могу идти смотреть строительство века. Лесли уже в интернете, во-первых, он подошел, увидел, что я костер жгу, сфотографировал. Вон моя девочка одна пасется. Он уже укладывается. Эту ямку себе вырыла. Видишь, все теперь вкусное тебе. Теперь этих двух драчунов нет. Теперь ты у меня принцесса из принцесс. Ко-ко-ко, конечно, ко-ко-ко. Яйца нет? Скажи, понравилось вам каждый день тут яйца давать. Все. Лесли, I come in. Иду ему помогать. В общем, я на это. Всем нужно. Так, вот вторая могила уже вырытая. Что с нее будет, никто не знает. Но все выставил. Видите, купил вот эти штуки. Сегодня выставил. Ну, в принципе, сегодня все нормально. Perfect, Лесли. 1 second. Так, а эти опять вчера закопали. Сегодня они опять разгребли. Еще больше шлангов сюда наставили. Вон, смотрите, что. Вон. Так, сегодня пятница, я думаю, ну-ка, там чего? Неужели они домой собираются? Еще и конца нет, знаете, еще и не закопали. Твою ж ты мать, а. У них что, уже рабочий день закончился, время 3 часа дня. Вот это они мне тут насвинячили. Охренеть. Смотрите, все, весь драйвей сходили, грязный. Ругайся, не ругайся, бесполезно. Бесполезно. Вот тебе Америка. Никаких у тебя прав нет. Абсолютно. Ладно, буду помогать Лесли. Что-то ему надо. Ну, кто скажет, что она у меня не умница и не красавица, а? Скажи, нафиг нам надо эти два драчуна, хулигана, бандита. Они легкие-легкие. С этих драчунов даже мясо. Они бойцовские, действительно, или бойцовые. Вот такие вот. У них мощные ноги, лапы такие сильные. Вот, убьют кого хочешь. Змею затопчут на корню. Вот я не могу понять, почему они не отбили свою товарку от коршуна. Вот это мне непонятно, как у них и такое все произошло. А так, конечно. А это вот такая домашняя, видите, она возле меня ходит. Кто у меня умница-красавица? Кто у меня умница-красавица? Ты со мной разговариваешь? Кушай травку, кушай. Кушай травку, кушай камушки, чтобы еще и 3-е яйцо снесла. Я, по крайней мере, надеюсь.
Нам уже понравилось. Вкусное так было. Вкусно-вкусно. Да-да-да, моя дорогая. Ко-ко-ко. Смотрите, у нее какие сережки голубенькие. Красавица, красавица. Фу-фу-фу на тебя, чтобы не сглазить. Ну. Вот бы сейчас мой внук, он бы с ней поиграл. А от этих, по-английски называются флис, по-русски называются блохи. Вот. По весне всегда, и у кноп. В общем, короче, я была покусана, я так поняла, что это от кнопки. Но на всякий случай, я вот ее сегодня помазала под крылышками, вот эти вот чайное дерево. Вот это тут, ну, как бы oil, да, масло чайного дерева. Чуть-чуть под крылышками помазала. Завтра, может быть, еще помажу. Вот, как говорится, для профилактики не помешает. Вот, а кнопки в холку, у меня там специально еще последняя ампула была, я ей тоже втерла по всей длине спинки. Она, правда, вякала. Сейчас такая масляная ходит, это я про кнопу. Так что всех вымазала, и себя я вымазала от этих укусов блошиных. Вот когда весной такая сильная жара во Флориде, вот эта всякая гадость и выходит наружу. Так что такие дела. А может быть, кто знает, кто видео смотрит, ничего, если курочка одна, она скучать не будет? Или ей все-таки компанию надо? Вы знаете, у нас нет компании. Я сегодня уже Толику звонила. Я говорю: Толя, может быть, в вашей деревне продают? Он говорит: у нас только суточных цыплят продают. И то, говорит, очередь. Представляете, весной на собачку-драчку. Но я в среду поеду покупать 100%. Вот. Лесли копает, закапывает. Опять то раскапываем, то закапываем. И смотрит этот самый уровень, чтобы все было по высшему уровню. Чтобы, не дай бог, никаких перекосов не было. Так что, ну, уже полегче. Уже не 3, уже 1. Вот, так эти вот суточные, их нельзя вместе, потому что... Хотя она у меня спокойная, но все равно она их может затоптать. Наверное, их надо месяцев до 2 растить. Надо посмотреть мне в интернете информацию, а потом я уже это... Ну, я сегодня с Лесли говорю: Лесли, а вот этот вот курятник, который ты строишь, на сколько кур? Он говорит: на 4. Я говорю: чего ты взял? Он говорит: ну, на 6. Я говорю: ну, в общем, строй на 8. Он на меня смотрит. Строй на 8. Вот, так что, как говорится, 7 хорошее число, возьму 7. Только вот не знаю, каких, там всякие разные, каких еще брать, но я еще на интернете посмотрю про каждую породу. Он камушки пусть кушает. Клюет же что-то. Что-то находит. Вот, посмотрю, какая более-менее такая неприхотливая порода для жары. И чтобы такая была направленность не только яйца, чтобы и мясо было. Ну, как бы такая... Яйца мясная, мясо яйное. Шучу, конечно. Все трудятся. Лесли трудится. Моя Белоснежка трудится. Копает вовсю. Копай. Ищи червячков, ищи. Давай, дорогая. Работай лапами. Лапки красивые, посмотрите, с такими этими самыми перышками. Ну, прям фу на тебя. Красотка, каких мало. Да? Красотка, каких мало. Ты ко мне идешь? Что ты у меня забыла? А, или ты сюда идешь? А от этих бандитов он только перья. Вон, видите? Вон перо серое. Они ж дерутся, как падлы. То есть дрались. Вот теперь пусть у мексиканцев там эти уличные бои устраивают. Или как их называют, бои без правил. Пусть они там устраивают. Ой, кстати, вон 2 гвоздя торчат в доске. Надо, чтобы она лапки-то себе не повредила. Надо перевернуть. Видите, как я о ней забочусь? Осторожно, моя девочка. Осторожно. Знаете песню? Как же тут не материться? Тра-та-та-та-та-та-та. Ай, на нашей улице поселились мексиканские рабочие. Вот, оставили они мне такой мусор.
Так, вот такую катушку, кстати. Тут можно кое-что и приватизировать. Но вот я не знаю. Это они оставили. Похоже, что это обрезки. Они же, наверное, им не нужны. Вот, а эта катушка мне пригодится в кулацком хозяйстве. А нусь. Ух ты, хорошая штука. Надо заныкать. Спросят, скажу, я сохраняла, чтобы не выбросили. Вообще, просто клондайк, а не находка. Так, а вот из этих труб, только они, зараза, почему-то... Сейчас мы посмотрим. Что мне покупать? Ну, хотя мне нужно ровные, но ну и такие пойдут. Можно кормушку сделать еще одну. Почему нет? Вот так обрезать. Все. Принято. Так, что тут еще полезного? Так, ну катушка полезнее некуда. Это хорошая штука, я вам хочу сказать. Очень хорошая, суровая, прям такая. Из суровых ниток. Мягкая. Так, целая штука. Скажу, забрали. А что вы выбрасываете? Сегодня пятница. Вот, у нас, может быть, вывоз мусора ходит. Может быть, кто-то проезжал мимо и подобрал. Правильно? Это дело такое. Бесхозно нельзя вообще ничего оставлять. Ладно. А вот здесь что? Ух ты, моток изоленты. Господи, от вас хоть какой-то польза. Мало того, что мне натоптали здесь. Посмотрите, что они натворили. Сволочи. Ну, я так поняла, еще не конец, потому что вон трубы торчат, палки торчат. Все, время 3 часа дня, они уже свалили. У них уже сиеста, фиеста или как она называется, понятия не имею. Так, слава богу, лягушку они мою не съели, сидит она на месте. Что-то сдвинулось немножко. Ладно, я ее поправлю. Вот, тут тоже вот эти вот кротячьи норы понарыли. Вообще безобразие. Безобразие. Вот оно мне надо, а? Вот ничего не могу понять. Моя земля, так моя земля. Что вы тут творите, сволочи, ну? Ну, слава богу, они там и соседям чего-то. Но у соседей как-то обошлись малой кровью. Ты посмотри. А все в основном у меня. Все эти бомбоубежища, все меня коснулось. Ну как вот тут не материться, а? Ну как? Не могу в эфир, а так многое хочется сказать. Ну ладно. Эту я приватизирую. Мне все надо. Так. Пока Лесли не видит, те трубы я сейчас спионерю. Ну, эту катушку, естественно. Это прям подарок судьбы, я бы так сказала. Прям подарок с этой самой, с бешеной собаки, хоть шерсти клок. Катушка зачетная. Просто зачетная. Подниму ли я ее? Ну, хотя, когда воруешь, то все кажется легким. Хотя она тяжелая. Ой, оторвала. Что-то оторвала. Так, пока никто не упер, надо тащить свою нору. Поперла я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тяжелая. Тяжелая. Так, Лесли пошел, не видит. А то бы он мне тут дал просраться. Дал бы. А я все тащу. Он кто-то... это белка побежала. Ой. Так, скажу, я спасла. Если спросят, скажу, да, я вот спасла. Пусть здесь стоит втихушку. Так, пошла пионерить еще трубы. Трубы тоже все сложу. Раз им не надо, но мне это очень надо. Вон, конечно, им не надо. Видите, они их туда запихали. А это обрезки. Вот. Тоже пригодятся. Правильно? Правильно? Думаю. Правильно. У нас ничего пропасть не должно. А здесь я сейчас возьму обдувашку. Вот это вот все обдую. Потому что позорище. Просто позорище. Да уж. Подарок так подарок судьбы. Ничего не скажешь.
Даже знаю, кто это проехал. Сейчас налево свернет. Па-бара-бара-ба-па. Ну, естественно, черные поехали. Наши так не ездят. Скромнее. Там рэп аж здесь слышно. Так, фишки. Я уже смотрю на эти фишки, засмотрелась. Да ладно, шучу я, конечно. Ну все, пока так. Курочка у меня сама зашла в клеточку, вот в ту, которая у меня прогулочная. Вот. Так что пусть она там отдыхает. Яичко вырабатывает. Кнопа у меня в комнате дрыхнет. Нажралась. А я иду контролировать. Без меня работы тут не будет. Все нужно держать под контролем. Ну, я такая на подхвате. Я имею в виду, там водички принеси, подержи или еще что-нибудь. Копает мой парень, копает. Какой молодец. How about it's tall is okay? What? I have a small 2x4. Ой, 4x4, if you need. Окей. Ага. Ладно, ему надо одинаковое, потому что я там где-то... Ой, фу, по мне что-то поползло, пока я воровала катушку, и в нее с катушкой эти самые муравьи. Ой, вон какая-то. Ты кто? Дед Пихто. Я и так вся покусанная. Я вообще, когда эта стройка закончится, все, пойду в парикмахерскую, сделаю себе прическу, кератин, стрижку, покрашусь, маникюр, педикюр. Клянусь, уже устала я ходить, как бомжара. Вон, видите, уже повезли, без катушки одни пустые. Господи, когда уже вы закончите здесь кататься, когда вы уже нам грязь эту закончите делать. А я как, мне Алина говорит: мама, ты такая ворчливая стала, бу-бу-бу, да бу-бу-бу. Правда, что ли? Я вроде не замечаю сама за собой. Хотя да, таки да. Таки да, що есть, то есть, що маем, то маем. А куда я только что ему бутылку воды принесла? Куда он ее уже? Все? В один присест, в один глоток. И не вижу. Мальчик большой. Раз соснет, и все, и бутылки нет. Блин, да что ж такое-то? Вы что ко мне все прицепились-то? Что вам от меня надо? Вон Эль заходит. Скучно я, может и не скучно. Занят человек делом. Всякие камушки ищет. Водичка есть, жрачка есть. Пусть на свежем воздухе гуляет. Сама туда попросилась. Я ее потом выведу. Выведу, как кнопку на поводке. Шучу, конечно. Вот еще мое одно хозяйство лежит. Блохарик. Привет, Блохарик. А? Рассказала я о том, что у тебя опять каждую весну. Мы жили в Нью-Йорке, и этой хрени у нас не было. Я даже не знала, что такое блохи. А здесь, пожалуйста, Флорида, вся тварь вылазит. Я сегодня еще... Давай. Вон спинка лоснится после этой гадости, которую я ее вчера намазала. Я сегодня еще котлет нажарила. Но я, правда, пожарила. Я сегодня и котлеты сделала. Вот, а эти, я их не на сковородке, а в духовке. С чесночком. Я люблю, чтобы чеснок был. Моя мама так готовила котлету, добавляла туда чеснок. И в пельмени чеснок добавляла туда. И я туда и картошку, и яйцо магазинное. И что туда еще? Картошка, яйцо. Ну, естественно, мясо 3 видов. Соль, перец и лука много. Ну, вкусные получились. Особенно все хорошее получается с бараниной. У меня фарш еще бараний был. Вот, потом сварила сегодня еще компотик. Опс, сейчас настоится. Лесли не пьет, а я люблю. Да, Кнопа? Так что все у меня в руках горит. Все хорошо, да, Кнопочка? И хозяйство есть, и Кнопа блохастая есть. Все хорошо. Слава Богу. Закончим стройку, все, почищем бассейн, и я погружусь в этот кайф. А то он грязный, некогда.